Четвертий ряд. Четвертий ряд наш викуплений да, для вас. І там да. у когось третій буде троє місць. Дорогу. Давайте потім.

депутат Крымского городского совета от Велосвобода, директор «Таркатин» Дмитрий Баныш. Колишнему президенту Украины больше бы понравилась название «Океани Бджоли», а не «Жгерские шерши». Так что нет? А команда помада видно, что губы не накрасила, раз не сделалась. не парковки. А если серьезно, я очень рад тут быть. Это чудово. Гумор – это лучшее, ну, кроме детей и кроме семьи, что есть в нашем жизни. Даже я желаю перемогти наисильнейшим. Успехи вам! Я думаю, что так вопрос попозвать нашим командам. Ни пуха, ни пра! Это Рома. Глядя на него, вы можете подумать, что он неуклюжий. Но ничего подобного. Ромка у нас танцор диска. Ломается с нами в бане, нам не по себе. О, Тебе тихо. Граница бешеная, словно рысь по маленькой тоненькой ледоке. Там, пацаны, все колодки одели. Еще раз помни, братья и дедушки. Видео. Что он делает? Да почему я певец, я красавчик, хорошо одет. Да ты глянь на самого морду, ты и вверх не вылез. А вы знаете, как называли партизан, которые танцевали во время Второй мировой? Присел, присел, партизаны. А наше выступление. Надеемся увидимся с вами в сезоне.